Войне мир! Войне мир! Войне Скажите, пожалуйста, с чем связаны протесты по поводу чего вы со, с, с тем, чтобы остановить войну на Донбассе, чтобы Америка и Россия правительство договорились и прекратилась война, чтобы американцы перестали поставлять Украине оружие, после чего украинские военные будут погибать на Донбассе, а решили все политическим мирным путем. Ага. Но летальное оружие, вроде бы, еще не поставляется с Штатами. Но оно, если и поставится, оно будет сбито российскими искандерами, и это ничего не поможет. Воевать будет все равно наши. Uh -huh. И их инструктора, как бы ни сколько бы ни тысяч не натренировали, все равно погибать будут украинцы. Uh -huh. Какая разница?